вечер, костер, гитара, мечта. Вот так вот частенько, когда работал в парашютно-десантной команде, частенько вот так вот возле костра под гитарку, картошечка, миско, охотники. Кстати, об охотниках. В тайге с апреля месяца по октябрь всегда находились на тушении пожаров, и очень часто приходилось встречаться с охотниками. Есть такое звание штатный охотник. Это люди, которые всю жизнь в тайге зарабатывают тем, что бьют зверя, шкура, мясо, прочие дела. Вот об одном таком охотнике и его друге хочу спеть песню. С неба падал пушистый снег, и, уходя в тайгу, гладил рукой своей человек любимую лайку свою. Им предстояло встретить медведя в неравном, быть может, бою. А снег все падал, пушистый белый, ложась перед ними в тайгу. Собака чует берлогу медведя, охотник готовит ружье. Но зверь коварный подкрался сзади и сзади напал на него. Ружье пополам и ножа не достать, и кровь блеснула с боков. Пес прыгнул, вцепился и не разжать мертвую хватку клыков. Мгновение хозяину пес подарил на мокром от крови снегу. Он видел, как нож хозяин вонзил в горло медведю врагу. Лицо исцарапал колючий снег, и руки морозит мороз. Собака в крови человек, до дому 40 верст. Хозяин встал, пес идти не велит, не нести же его на руках. Хозяин ушел, не заметив слез на собачьих глазах. Собака смотрела хозяину вслед, быть может, вернется, возьмет. А впереди только белый снег, и вьюга песню поет. Но время ведет свой стремительный бег, и, переждав пургу, завязав свои раны белым бинтом, человек собрался в тайгу. И, запрягая коней, увидал на мокром от крови снегу. Пес неподвижно у дома лежал с рваною раной в боку. Хозяин нагнулся, хотел приласкать, но пес к прыжку был готов. Он прыгнул, вцепился и не разжать мертвую хватку клыков. Лицо исцарапал колючий снег, и руки морозит мороз. Собака в крови человек, до дому пару шагов. И вот они оба лежат у дома, и оба они в крови. Больше никогда не пойдут они оба бить медведя в тайгу. С неба падал пушистый снег, и ветер разносит в тайге. Закон тайги суров для тех, кто друга оставил в беде. Закон тайги суров для тех, кто друга оставил в беде. И вот, продолжая эту тему, как я вам сказал, работал в парашютно-десантной пожарной бригаде, команде, тушили тайгу. И вот эта песня написана была вот в начале 90-х, как раз в это время, когда нас кидали на пожары. Это о ребятах, парашютистах пожарных. Постучит неуверенность кровью в висок, на раздумье кончился срок, отработан